Діловий тур українського клубу успішних жінок в Грузії продовжується. Жінки, де б вони не жили, прагнуть мира, єдності та добробута для сім'ї, міста, для країни. І це покликання їх об'єднує. Цю зустріч широко висвітлювали національні телеканали Грузії. Здесь представлены представители прекрасного пола практически из всех городов нашей дружественной страны Украины. В основном это Одесса, Киев, Донецк, Луганск и ряд других украинских городов. Это первый визит этого клуба, который очень активно работает на территории Украины. У них есть видение развивать очень активные отношения с успешным партнером Украины и Грузии. И в рамках этого визита они изъявили желание провести ряд встреч. Бізнес-співпраця, обмін досвідом в реалізації соціальних та благодійних проєктів, оцінка можливостей українських та грузинських жінок в реалізації цього гаряче обговорювалась під час зустрічі. Ми з великим трепетом наблюдаємо за вашими реформами, ми дуже симпатизуємо вашим реформам, ми багато беремо за основу для себя. Мы хотим налаживать именно бизнес-контакты, потому что если есть бизнес, то течет кровь по нашим отношениям, то у нас живые отношения. Не просто формальные, теоретические, а живые отношения. Мы за то, чтобы кровь бурлила, и чтобы у нас были общие такие творения нашей совместной деятельности и в плане политики, и в плане экономики, и в плане благотворительности. Поэтому мы за любой конструктивный диалог. У меня есть инициативы для продвижения украинского бизнеса в Грузии. У меня есть специальный план для продвижения украинского бизнеса в Грузии, для того, чтобы развилось наше отношение, не то что дружба, не то что сотрудничество, а союзничество. Чтобы мы очень были близки, чтобы мы развили свое партнерство, бизнес-партнерство. Ідею бізнес-освіти для дітей грузинські колеги оцінили високо. Тому бізнес-партнерство почнеться зі втілення в Грузії міжнародної освітньої програми з підприємництва серед школярів «Сейдж». Я познайомилася з вашою просвітительною програмою. Это очень интересная программа. Это очень интересная программа, и благодарю вас за эту программу. Я обещаю вам, что буду лоббировать эту программу, потому что просветительная программа в моей президентской программе – это одна из самых первых приоритетов. Хотела бы тоже сказать вам большое спасибо за вращение, скажем так, таких дипломатов, каким является вот Радим Разович. Честное слово, мы поражены. У нас очень развитый грузинский культурный центр. У нас мероприятий много делового формата, бизнес-формата. То, что делает он для Грузии, на самом деле, я не знаю, какую из дипломатов сделать столько же. Поэтому, если вы будете транслировать этот опыт и развивать, вот, пример Одессы на другие регионы, я думаю, наши дружеские отношения вообще будут крепнуть и крепнуть сколько лет. Укріпленню дружби посприяють подальші зустрічі впливових жінок Грузії та України, втілення спільних проєктів та тісна співпраця у різних галузях. Це називається «Світ Христов Грузії». Це трилогія. І я хочу подарити цю книгу Одеському університету і Київському університету. Так що... Я прийду, да, з подарком для будущого покоління, тому що це раритетне видання. Благодарю вас за цю зустріч, за таке внимання, за теплоту, за те, що ви є такі красиві, умні, успішні і хороші. Ми нуждаємося друг в другу.